Заехал, смазал после дождя шкварня, крестовины, карданчики рулевые. И когда карданчики смазывал, руль поворачиваю, скрип небольшой. Мне дядька лайфхак подсказал. Старый специалист по газелям еще с таксопарка, они постоянно их обслуживали. Говорит, шприц взять медицинский, тормозуху туда налить и прям проткнуть, говорит, на рулевых тягах пыльники и туда закачать немножко во все места. Должен скрип уйти. Ну как попробую, вот на днях отпишусь.